Вообще в стороне от всех дорог бабушкин маркет. Смотрите, какой пластик. Ой, господи. Свет только плохой. Вот это вот старые Эмираты. Классические, древние. На заре своей. Вот это вот бабушки имели такие вот тарелки. Уже обожаю бродить по такому. Уже кое-что нагребла. Давайте сюда. Я тоже вижу. Вот так вот, да? Вот что за материал? Пластмасса, что ли, какая-то? Вставки какие-то. Ой, это... Ой, блин, мне ее не поднять. Какая греческая ваза. Неподъемная просто. А что такое? Для чего это? А это? Ну, короче, это все для портушных. Портух домашних. У меня раньше была любимая лампа тач-лампа. Бухурница. Вот это вот здоровенькие такие. Сильвер, голден. Вот это вот классика. Такие банки. У всех они были, и раньше во всех ресторанах таких стояли. Вот это тоже каждая бабушка имела такой сет. Еще по 6 штук, по 9. Вот такие вот. Ой, даже такая, смотрите. 7 рублей. Подфиники рамаданские. Прибамбар. Два соуса, два омзайт. Баклажановый и лимонный. Это для салата, наверное. Вот это вот весч. Вот это весч. Микс соленостей к обеду, к рису. Сахар с этим. С красной-то я забыла. Как он называется? Красный этот. Шафран. А, шафран. Сахар. Old style. Кусковой еще. Он, наверное, каменный. Вот эти штуки в пустыне сидеть. Расстилаешь коврик и вот на таких сиденьях. Пустынные прибамбахи тут. Yeah, better. Better. And that one take for the... Drawing. No, for the sticks. Okay. Too much. Okay. Yeah. Same size. Lead this one. This better. This one? Yeah, This this. one? No, this better. Yes? Ага, это вот пляжная переодевалка у нас есть. На пляже надо переодеться, рядом переодевалок нет. Вот такая штука устанавливается. Ну, 5 минут складывается, раскладывается. Inside here. Ага. Вот чайник, Yeah. для чайника. Ставишь на костер и чайник тут. Then put something Чай here. варишь. This, Тоже пустынные from прибамбахи, деревья, дрова, деревья. From Салфетки тематические, да? Декорационные штуки. Ой, это тоже бабушки. У моей, по-моему, такая была пластмассовая.
Nick. Это фигня поддувать костер. Это тоже на костер. Я не поняла, это что? Дрова класть? А что? Под дрова. Ножи вроде вот такие нормальные, но они ядреных цветов, но вроде как нормальные. Трамантина. Я видела в России в супермаркетах тоже продают. Вот такие вот. Для пустыни тоже все. Всякие горелки. Ехали, с дороги увидели. Круг сделали, заехали. Мы ездили к ветеринару. Кошка получила у нас боевые травмы. Одна из. Поэтому думали, что инфекция. Нет, вроде. Слава богу. Сказал, что боевые раны. Антибиотик дал. По дороге увидели. Это район. Вот здесь напротив. Какой район напротив? Надальхаммер? Или Рас-Аль-Хор? Такой неприметный. С дороги так... Если обратишь внимание, нет, так нет. Сейчас поедем что-нибудь на ужин. You go right? Тут некоторые места проезжаешь, а там уже дома выросли. Ты такой, когда это случилось? Неделю где-нибудь не поездишь, все, там же застройка полным ходом идет. Уже, главное, дома высокие стоят. Тут он еще полным ходом. Дизайн дистрикт. Перед ним еще что-то строят. Флаги по всему городу. Такая реклама прикольная. Вот это вот. Веди машину так, как будто твоя мама смотрит на тебя. Мне так нравится слоган. Drive like your mother watching. Потому что если mother в машине, дети ездят по правилам и медленно. Тут главное в правильную развязку вписаться.
расклад нравится.